Всем привет на моем канале. Сегодня я расскажу вам про такую полезную штуку, как GPS трекер. Для чего он нужен? Зачем его вообще покупать? И какие его плюсы и минусы? Цена данного трекера начинается от 17 долларов на Алиэкспрессе. Модель TK102B. Есть также версия автомобильная, идет с блоком питания для подключения в автомобиле. Что может сделать этот трекер? С помощью этого трекера можно э, определять местонахождение ну, ваших детей, домашних животных на поводок можно цеплять в машине. Так, оно может давать такие координаты так, по GSM, -у, по вышкам находящиеся, если отсутствует сигнал GPS, или по GPS, если оно видит GPS-спутники. Точность, ну, относительная. Бывает, что точность до 10 метров, бывает до 50 метров. Очень по-разному зависит от погодных условий. Вот. Ну, GSM вышки также само. А Еще одна полезная функция. Можно перейти в режим прослушивания. Называется на монитор. И вы просто звоните на ваш номер, который вставлен в трекер и слушаете, что творится вокруг. Ну, мои тесты показали, что зарядки хватает примерно до недели. Общение с трекером, ну так как э, вызначено, ну, определение местонахождения хотя бы 2-3 раза в день. И раз два дня, э, два раза в день прослушка. В принципе достаточно этого. Ну, кто хочет э, что-то подольше, можно подключить к нему Powerbank. Вот. Э, чтобы запустить трекер, достаточно нескольких команд вставить сим-карту с номером, чтобы был пополнен счет, можно, чтобы был с GPRS. -ом. И внизу по ссылке я дам вам детальное описание, какие команды, в какой последовательности писать. Вот. В принципе, трекером я доволен за свою цену, он очень отличный. Еще забыл добавить, что можно вставить карту памяти, на которую может записываться полностью передвижение, где был трекер, сколько времени, и скорость, с которой он двигался. Для этого вот. Но ну, можно работать и без карты памяти. Ну, в принципе, все. Что я хотел вам рассказать сегодня. Э -э, трекер хороший, много есть серверов, на которых можно зарегистрировать ваш трекер по имени и пользоваться сервисом онлайн-отслежки. Э -э, спасибо всем за внимание. Ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока!